Приветствую. Вы смотрите программу «Отражение». Я Оксана Пилькина и представляю нашего гостя. Это кандидат на должность Харьковского городского головы, губернатор Харьковской области 15-14-15 годов Игорь Миронович Балута. Я вас приветствую в студии. Здравствуйте! А, готовясь к эфиру, я проанализировала вопросы, которые чаще всего вам задают и избиратели, и пользователи социальных сетей. Поэтому я предлагаю вам отвечать именно на эти вопросы. Понятно. Итак, вопрос первый. Да. Вот такой вопрос. Что вы вообще хорошего сделали для Харькова и Харьковчан на посту руководителя Харьковской области? На этот вопрос можно ответить в принципе односложно. Главное достижение это сохранение украинской государственности на территории Харьковской области. Но, думаю, если такой вопрос все-таки задается, то, наверное, нужно становиться подробнее. Я хотел бы напомнить, что. Период весны 2014 года очень был сложным и проблемным для нас. Я был назначен 2 марта. И где-то 8-9 мы проводили социологию, которая показала, что 7% населения, к сожалению, Харьковской области хотят видеть на территории Украины и у нас в регионе Российскую Федерацию как государство. И 24,5% считают, что правильное территориальное устройство Украины ⁇ это федеральное. На этом фоне вы помните события 1 марта, спровоцированный митинг и захват администрации властями городского совета, российские флаги. И первое, что я сделал, я пригласил военных психологов, которые провели исследования, и мы увидели довольно-таки тяжелую картину. 32% личного состава правоохранительных органов на территории Харьковской области не готовы выполнять приказы нового руководства, как местного, так и киевского. Хотя 30% готовы были это делать и остальные готовы были пойти за пассионарной группой, та, которая, сказать, это, к сожалению, деморализация была правоохранительных органов. И первая наша задача была это изменение кадрового состава, особенно в руководстве как службы безопасности, прокуратуры и главного управления внутренних дел. Все назначения, которые делались в марте, в апреле и в мае, это назначения, которые проходили через э, областную администрацию. Э, далее, с тем, чем столкнулась наша администрация, это э, процессы, которые были связаны с мобилизацией. Э, ни одна до этого администрация не занималась этим на том уровне, на котором занималась э, период, нач... особенно э, второй-третий квартал 2014 -го года. Э, все было новым, неизвестным. Вот, сталкивались с многими проблемами, тем не менее, мы их решили. Военно-инженерные работы проводились серьезные. Ведь еще до проекта Стена на основных направлениях танкоопасных э, по границе э, с Российской Федерацией нами были открыты э, сначала 42 километра, э, противотанковых руб, потом еще 12, э, 10. Э, э, большое количество блокпостов построенных и полностью обеспечивались нами по административной границе Донецка и Луганска, что позволило не допустить на нашу территорию, на территорию Харьковской области войны и диверсионных групп, которые пытались проникнуть. Опасный был момент, один случай, когда практически в городе Изюме была перестрелка, вы об этом тоже знаете. Если мы говорим о достижениях, связанных именно с недопущением ХНР, нельзя обойти вниманием и ту работу, которую делала администрация по оборонным предприятиям, повышение потенциала нашего. Ну, не только в этом заключалась наша работа, конечно же, хочу отметить, что ни один из крупных инвесторов в 2014 году не покинул территорию области хотя были, были беспокойства, но тем не менее мы с этим справились. Харьков и Харьковская область имеют много предприятий, которые имели тесные связи экономические с Российской Федерацией. У нас таких предприятий около 30%, которые имели долгосрочные контракты с Российской Федерацией. Тем не менее, наш регион в среднем по Украине, не упал настолько в промышленности, как другие. Даже взять, например, Киевскую область и город Киев. И в конце концов, самое большое достижение наше – это урожай 2014 года, рекордный урожай зерновых. Конечно же, областная администрация не принимает участие в выращивании культуры и так далее. Но наша заслуга – то, что весь урожай был предъявлен государству. Может быть, такие урожаи были и ранее, но, во всяком случае, в статистику они не попадали. Другой вопрос. Да. Вы говорите, что не допустили создания ХНР, но разве это ваша заслуга? Ведь силовой акцией по освобождению здания Харьковской обладминистрации администрации 7 апреля 2014 года руководил министр МВД Арсен Борисович Аваков. Да, действительно, это так. И Арсен Борисович прибыл вечером в Харьков, когда администрация была уже захвачена к тому моменту. И его заслуга, и его волевое решение. Единственное правильное – привлечь спецподразделения, которые двигались по направлению, уже двигались в Харьковской области, по направлению к Донецку, для решения и проведения этой операции. К сожалению, к сожалению, не хватило такой же решительности у тех других чиновников, не хочу их называть, которые находились тогда в Донецке и Луганске, и с такими же миссиями, там процессы начались такие же. Харьков, кстати, был первым регионом, где э, такие были силовые э, решения со стороны сепаратистов по захвату власти. Но ни в одном этом заключается развал операции Юго-Востока, поймите. Это кропотливая работа многих. Мы, во-первых, э, на тот момент, когда была дестабилизирована служба безопасности, были вынуждены организовать свою агентурную сеть среди сепаратистов она давала свои плоды мы уже знали многие решения и если вы помните те события которые были в Одессе на праздниках майских они же планировались и в Харькове серьезные выступления нам удалось э, не дать дестабилизировать наш регион в конце апреля и в начале мая и во многом это заслуга Областной администрации. Далее, конечно, ситуация стала развиваться по-другому. Уже заработала служба. Были уже тогда э, выдвинуты офицеры, патриотично настроенные э, на руководящие посты как. И начался уже процесс более слаженной работы. Ну, Я вот так ответил. Расскажите, пожалуйста, почему, на каком основании вы, не посоветовавшись с харьковчанами, инициировали снос памятника Ленину на площади Свободы? Да, действительно, вопрос такой часто мне задают. Я ответил бы на него следующим образом. Вы поймите, во-первых, не Игорь Мирович Балута лично сносил памятник Ленина. А это все-таки сделали те же самые харьковчане. Юридические основания для сноса памятника Ленина были. Дело в том, до его демонтажа, снос неправильно. Дело в том, что еще в 2007 году был указ президента, который просто не выполнялся. Как и государственными структурами, так и местной властью. Поэтому в первую очередь в том, что так получилось, а именно снос памятника, как вы сказали, а не его демонтаж, виноваты городские власти. Впоследствии суд доказал мою правоту. Ну а если убрать юридическую сторону вопроса, а остановиться на мнение харьковчан, они делятся на две большие группы. Первая группа за памятник Ленина, вторая против памятника Ленина. Но я хотел бы сказать о следующем: 70% харьковчан, по данным той же самой статистики, утверждают, что они верят в Бога, являются верующими людьми, членами различных концессий и посещают церковь. А когда мы говорим о Ленине, надо помнить, что это тот человек, который Занимался репрессиями, направленными в первую очередь в направлении, э, по отношению к тем людям, которые были священнослужителями. И э, Украина в первые годы советской власти потеряла 60% церквей. Они были разграблены, уничтожены. А более 100 тысяч священнослужителей э, работали дальше в Сибири. И многие из них э, были уничтожены. Э, поэтому когда мы говорим о памятнике Ленина, надо понимать, что это тот персонаж, который далеко не объединял Харьковчан. А городу нужны персонажи, которые, которые объединяют город. Вот мне часто действительно задают вопрос по памятнику Ленина, но забывая совершенно о том, что городская власть совершенно расправилась с памятником товарища Горького, пролетарскому писателю, который мухи не обидел, извините, который только помогал и после гражданской войны собирал деньги по Европе, чтобы накормить голодных людей. Мы забыли о товарище Макаренко, который стоял недалеко в сквере по улице Сумской, и которому тоже обязана наша земля. Он работал на территории нынешней Полтавской, Сумской, даже части Белгородской области, Харьковской, Днепропетровской, часть Донеччины. И много тысяч детей, обязанных своей жизнью, и наших дедушек и бабушек, тому, что остались живы, получили путевку в жизнь именно благодаря тому человеку. Где этот памятник? Его нет. Хороший еще пример — памятник антифашистам, комсомольцам-героям. Кому мешала Зоя Космодемьянская, Ляля Убивук, товарищ Александр Матросов, аллеи комсомольцам героям, антифашистам нет. Тем более хочу сказать следующее, что с весны этого года действует совершенно другой закон о декоммунизации, и эти памятники совершенно не подпадают под действие данного закона. Но тем не менее городская власть решила их уничтожить и тоже наверное, проводила большие слушания по этому вопросу. Вместо товарища Горького теперь, извините, памятник Белочки металлический. Вот и все. Поэтому... Я бы так ответил на этот вопрос. Следующий вопрос. Очень многие люди, харьковчане, считают вас подверженным постороннему влиянию, недостаточно жестким для руководителя высокого ранга человеком. Что вы можете сказать по этому поводу? Ну, я бы сказал следующее. Хорошо, что если эту передачу послушает мое близкое окружение, которое далеко не согласно с этой формулировкой. Но во многом это хорошо, наверное. Но я бы сказал, что как бы сказать, сила руководителя не в том, что он делает, хмурит бровки, делает твердое личико, стучит кулачком по столу или хамит при журналистах своим сотрудникам и держит напряжение весь коллектив. Главное для руководителя это твердо добиваться поставленной цели. Я это всегда делаю. А Все-таки вы решили баллотироваться на пост Харьковского городского головы. Скажите честно, зачем вам лично это нужно? Ну, это не только мое решение. Во-первых, это решение этих общественных организаций, большинство из них, которые попросили меня принять в этом участие. Во-вторых, я патриот нашего города. Я живу в нем с первого дня рождения и думаю до последнего. Вот уже 45 лет живу в этом городе. Я его э, люблю, как и любим мы все. Единственное, что хочу сказать, что во многом мне не нравятся спекуляции, которые идут на любви к городу. У нас, понимаете, у нас любит город, э, только городское руководство. И, кстати, между прочим, я хотел бы сказать, что любить город и любить зарабатывать в городе Харькове и на любви Харьковчан к своему городу это нехорошо. Мы любим наш город как. Э, мать любит своего ребенка, как мы любим своих родителей. Но когда это приходит на грань спекуляции, вы понимаете, нас все время стараются увести от настоящих проблем, от проблем города, коммунальных служб, к хорошей лавочке, к однолетним цветочкам высаженным. Часто говорят о том же парке Горького, о реконструкции, только забывая о том, что 10 лет изымая только по одной воде несправедливую плату, мы бы могли построить таких парков Горького в каждом районе нашего города. Я, мне кажется, это несправедливо. И я считаю, что работа городского головы его команды должна все-таки сопоставляться с двух частей. Что ты сделал и за сколько ты сделал? То есть сначала все-таки крыши, Ямы, трубы, потом однолетние цветочки. Я бы вот так ответил на этот вопрос. Многие политики в современной Украине очень часто меняют партийную принадлежность и ориентацию. Те же Добкин, Керн и Сдавтян. И они стали исключением и вы. Сегодня вы идете на выборы с волонтерской партией, а ранее вы были не на последних ролях в нашей Украине и в Батьковщине. Как вы это объясните? Да, действительно, это так. До 2010 года... До августа месяца я был членом нашей Украины. Партия перестала существовать на территории области фактически, перестала вести свою политическую деятельность. И единственная политическая сила, которая тогда была оппозиционная, реальная, это была партия Батьковщина. Я находился в ней до 2014 -го года, до августа месяца. Моя позиция просто такова была в прошлом году, я так считаю действительно, и продолжаю считать, что это две партии, которые идут в одном общем векторе. Это проевропейский вектор. Я ему никогда не изменял, и я остаюсь приверженцем и сейчас. И волонтерская партия Украины, которая меня поддержала, на, и выдвинула на пост кандидатом городского головы, я тоже стоит на этих же принципах. Это раз. Во-вторых, я считаю, что глава администрации не должен быть партийным. Поэтому я написал заявление о выходе из партии. Как и работники службы безопасности, прокуратуры, органов милиции, полиции и так далее. Вот так. Это первое. Второе. Зато наши оппоненты основные являются политическими флюгерами. Сначала они дружат с Арсен Борисовичем, бегают в оранжевом шарфике против Евгения Петровича Кушнарева. Меняется ситуация несколько, несколько другой в регионе дует ветер. Мы уже дружим против Арсен Борисовича с Михаилом Марковичем. Потом Притянем сюда на территорию нашего города, делаем просто как ту сепаратистскую столицу со своим съездом Юго-Востока Виктора Федоровича Януковича. Опять ситуация на следующий день меняется. Мы улетаем, прилетаем уже с другими совершенно взглядами. Да, Виктор Федорович проиграл, ну что ж, так случилось. Теперь мы любим очень Украину и, и играем далее. Играем, играем, бросаем электорат оппозиционного блока на территории города Харькова. Кстати, между прочим, в городе Харькова по блок так и не выдвинулся. Очень интересное решение. И уже играем совершенно другую игру с господином Коломойским. Мы уже в Ведроджине и довольно-таки довольны этому. Я считаю, что как раз это и есть политическое флюгерство, а вот меня в этом обвинять не нужно. Потому что я всегда нахожусь в одном векторе, в проевропейском векторе, вот, а вот наши оппоненты, основной оппонент, который сейчас является городским головой, как в песенке вот этот юмористический Мандр а я всегда за тех, кто побеждает, понимаете? Спасибо. Ну, у нас остается немного времени, поэтому остальные вопросы я предлагаю блиц, ответ одним словом, либо одним предложением. Хорошо. А что вас связывает сегодня с председателем областной государственной администрации Игорем Райниным? Воспоминания о работе совместные Вас часто называют человеком Авакова на сегодняшний день, это так? Ну, у нас в регионе было два лагеря. Один представлял Михаил Маркович и э, Геннадий Адольфович, второй представлял э, Арсен Борисович. Поэтому мы были долго политическими единомышленниками. И сейчас я думаю, остаемся тоже в том плане, что мы хотели бы видеть Украину успешной европейской страной. А кто финансировал вашу избирательную кампанию? Финансирую ее я и мои близкие. Известно, что вы коллекционируете алкоголь и солдатиков. Какие экспонаты самые ценные? Да, действительно, только я коллекционирую ликероводочную продукцию Советского Союза. Но для меня самые ценные, самые близкие. Это первая бутылка крымского вина, который мне подарили на 18-летие, а соловянных солдатиков, их действительно у меня много. Все-таки самые ценные, самые первые, которые мне подарили, когда я пошел в первый класс в 1977 году. А если так сложится, и вы выиграете выборы, а вы готовы к непопулярным решениям? Буду принимать решения на благо громады Харькова. Любым. Любые решения. Где-то в СМИ мелькнуло, что в период вашего губернаторства на вас были покушения. Вот э, так ли это, и не боитесь ли вы повторения этих покушений сегодня? Да, это было, но по поводу того, боишься или не боишься, я думаю, что нет таких людей, которые бы ничего не боялись. А если есть, только они находятся в психических лечебницах, наверное, которые совершенно ничего не боятся. А сколько вот на вас покушений было и того, если так, если об этом можно говорить, есть желание? Угроз было достаточно, а таких случаев, которые именно касаются покушения, там был один, он был в центре города, на площади Конституции. А за семью не боитесь, угрозы семьи не поступали? Угрозы семьи поступали, и вот как раз особый случай был для меня. Это именно когда памятник Ленина было издано распоряжение. Мне поступали звонки из территории наших соседних регионов в ЛНР и ДНР. И так совпало, что после этих угроз я начал набирать близких, и никто не брал трубку, и не было связи. Это было действительно тяжелых полтора часа. Ну, давайте немножко вернемся, и время позволяет к непопулярным решениям. К какому самому непопулярному решению вы готовы? Вот если в этом будет необходимость, я не знаю, поднять тариф еще выше, либо... Нет, если мы касаемся тарифов, то они у нас завышены, довольно-таки завышены во много раз. Мы уже говорили здесь про воду, про угу. соотношение воды к парку Горького у нас самые серьезные тарифы по мусору. Во всяком случае, если говорим о тарифах, то навряд ли это решение может быть непопулярным. Скорее всего, наоборот. Потому что снизить тарифы без всякого популизма на 20-30% можно в Харькове с закрытыми глазами. Ну и подходим к последнему вопросу. Остается три минуты. Вот подытожив под, под все сказанное выше, что бы вы хотели пожелать избирателям, вашим поклонникам, вашим недоброжелателям, всем? Ну, в первую очередь я желаю всем харьковчанам сделать свой выбор и прийти на избирательные участки. Не быть равнодушными, как не хотят, чтобы вы туда не приходили. Говорят, что это ничего не решающие выборы и так далее, и тому подобное. Нет, надо идти делать свой выбор. Я вас э, не прошу голосовать за. Я вас прошу голосовать против коррупции, криминала, сепаратизма и высоких тарифов. И еще две минуты. По вашему мнению, чем вот может грозить неявка? Ну, маленький процент явки, 40%. Неявка всегда, когда остаются свободные бумаги, есть желание у кого-то заняться фальсификацией. Mm -hmm. И это возможно всегда. Наш город, наши технологии довольно-таки популярные. Мы помним выборы 2010 -го года. Мы помним, для меня это выборы 2012 -го года, когда выключался свет на участках, когда ломались палатки, слава богу, сейчас этого нет с опаской относятся к этому процессу. Но, тем не менее, все это было. И, к сожалению, люди, которые занимались фальсификацией и в 2012 году, и в 2014 году, не наказаны. Я уже в соцсетях и выкладывал свою точку зрения харьковчанам, докладывал о том, как все-таки заканчиваются расследования фальсификаторов 14, осени 2014 года. И, к сожалению, эти люди сейчас тоже продолжают работать на участках даже более высоких категориях. Но я надеюсь, надеюсь, что мы все вместе не дадим пройти фальсификация в городе Харькове. Дай Бог терпение э, терпения вам, бодрости, настроения. Спасибо. До выборов остается немного. И я напоминаю нашим зрителям, что сегодня гостем программы «Отражение» был кандидат на должность Харьковского городского головы, губернатор Харьковской области 14-15 -го годов Игорь Миронович Болота. Благодарю вас за участие в программе, за интересную беседу. Вам за внимание. Всего доброго. До свидания. Все хорошо. Спасибо.